Так уж вышло, что скука меня одолевает постоянно. Бесконечная апатия ко всему заставляла меня иногда думать, что мне ничего не интересно и ничего меня не удивит. Однако иногда бывают истории, которые не отпускают меня до самого конца и заставляют меня радоваться, что я еще жив. Это обзор на Моджика, новелла про месть и ее последствия. Длинное описание сюжета заняло бы много времени, благо его можно рассказать довольно просто. Танезаки Старо страдает от своих одноклассниц. Они его булят, издеваются над ним, как над последним терпилой. Бьют, пинают как собаку, желают ему смерти. А он всего лишь смотрит на пол и терпит это все, пока он решает не отомстить им всем из-за одного инцидента, который стал последним аргументом в пользу мести над его обидчиками. Танезаки может читать мысли людей. Он видит самые откровенные слова его ненавистных одноклассниц, и он больше не выдерживает. Не спасает еще то, что Танезаки урод, что он сам постоянно повторяет и принимает за истину. На этом начинается игра. Я должен признаться, что я не в том состоянии, чтобы играть в очень длинные новеллы. Благо Моджика проходится всего за 15 часов на японском. Даже для меня, для кого эта игра была одной из первых попытки начать читать, она не заняла у меня больше недели свободного времени. А если вы будете читать еще на английском, то справитесь быстрее меня. Ну а если хотите совета для тех, кто учит японский, то звучит он так. В игре практически только диалоги и минимальное количество нарратива. Язык игры несложный, в основном повседневная жизнь, а также сцена секса, куда же без них. В игре лишь два момента, которые заставили меня попотеть в плане языка. Они ближе к концу игры. Два момента объяснят по сути всю хрень, которая в игре происходит. Месть в игре производится от сломанного человека. Я не испытываю никакой ненависти к Танезаки. Девчонки довели парня до крайней степени отчаяния. Выносить такой буллинг постоянно и не сойти с ума вряд ли бы кто-то смог. Игра имеет разные руты, в которых мы видим последствия мести. Где-то она удается, где-то она полностью проваливается и уничтожает Танезаки еще сильнее. Однако у игры есть свойство не отпускать тебя до самого конца, так как происходящее настолько интересно, что невольно хочется узнать, что будет дальше. Это происходит из-за таких факторов, как интересный сюжет, музыка, а также правильное использование формата визуальных новелл, то есть по полной использовать все преимущества данного жанра. Интересный ли сюжет – это, конечно, хороший вопрос. Но я люблю истории о мести. Мне игра, конечно же, понравилась. Мне не нужны никакие деконструкции, чтобы насладиться историей. Буквально если главного героя морально и физически уничтожают в пух, мне уже будет достаточно, чтобы он любыми способами совершил месть. Может банально, но мне такое по душе. Музыка этой игры работает феноменально. Без нее это была бы совершенно другая история, с другим тоном повествования. Она ощущается тяжелой, от нее веет атмосферой безнадежности, иногда безумием, а под конец... надеждой. Да, именно ей. Под конец кратко про механики игры. Фишка в том, что Танезаки может читать мысли людей, от чего и складывается его месть. Это работает таким образом. Всю игру Стеру смотрит вниз. Однако, когда появляется шанс сделать выбор, ему нужно поднять взгляд, чтобы все изменить. Обычно ничего хорошего не следует от поднятия головы, по крайней мере для персонажа, чьи мысли он читает. Обычно он видит мысли о том, какой он мерзкий урод, с которым не хотят находиться в одном месте. Однако этот выбор дает ему мотивацию совершить то, что он хочет сделать. Кратко про критику игры. Ее любят критиковать за глупость множества вещей. Перебор секс-сцен, главгерой прогнивший насквозь моральная тварь, или слабость сценария. Однако лично для меня эта визуальная новелла была крайне увлекательная, я не мог от нее оторваться. То чувство, когда ты не думаешь ни о чем, кроме этой игры, и хочешь как можно быстрее ее закончить, бывает со мной довольно редко. Но в этот раз я с уверенностью восклицаю: Миникуй Моджика no Ко — чертовски интересная игра.